Geschichten tragen, oh. Wenn ringsum am Feld blüht. Gut, alles gut! Schiff am Fluss zog Nebel noch ins Land. Alles gut! Durch die Wiese kam hurtig Katjuschen. Katjuschen. Zu des Flusses steiler Ufer wand. Oh. Durch die Wiesen kam hurtig Katjuscha. Zu des Flusses steiler Ufer wand. Oh. Und es schwang ein Lied aus frohem Herzen, jubelnd jauchzend sich empor zum Licht, weil der Liebste ein Brieflein geschrieben, das von Heimkehr und von Liebe spricht. Weil der Liebste ein Brieflein geschrieben, das von Heimkehr und von Liebe spricht. Немецко-русская дружба! Там стояла конница. Там стояла конница большая. Окей, солидаритет с Ницинго-Охтох. Окей, по милости. Во-первых, давайте поблагодарим вот этих двух прекрасных молодых девушек. Девушки, можно спросить, вы занимаетесь? Ой, да, слышно. Молодцы, молодое поколение. Так, мы сейчас хотим для вас спеть русскую народную песню. Просто хорошую для донских казаков, да? Да. За Донец давай, за Донбасс! Там стояло в поле древо, там стояло в поле древо, тонко-тонко-высокая, листом широкая, корнем глубокая. Подъезжали к этой древе, князья да бояре. Они думали, гадали, как с древою быть. Как с этой древой быть, как ее рубить. Подрубили эту древу на четыре части. Да сделали с этой древы гусли звончатые. Заиграйте, мои гусли, гусли звончатые. Призабавьте мало гостя, гостя дорогого. Гостёчика дорогого, батюшку родного. Он нечасто в гости ездит, редко наезжает, одну ноченьку ночует, всюю протаскует. У окошка спать ложится, окошечко отворяет, всю свету желает. А что ж это свету нету? Знать его не будет. Напрягай, милый, карету,
запрягай, милый, карету. Я сяду, поеду, я сяду, поеду. Запрягай, милый, другую, запрягай, милый, другую. Я сяду в любую, я сяду в любую. Запрягай, милые, третью, сядет куча с плечью, сядет куча с плечью. Браво, молодец, браво! У меня еще две песни для вас есть. Одна на тему. Я исполняла в прошлом году оригинал песни Людмилы Зыкиной. Женька, если кто знает песню, подключайтесь. Меня хорошо? Нормально? Мы же из России, мы все знаем. Мы только на Боинге не летаем. Только на Боингах не летаем. Да, аллегор. Стоит средь лесов деревенька. Жила там когда-то давненько. Я знаю. Жила там когда-то давненько. Девчонка по имени Женька, мальчишечье имя носила. Была в ней веселая сила, была в ней веселая сила. Высокие травы косила, завыли стальные бураны, тень крыльев легла на поляны, тень крыльев легла на поляны. Женька ушла в партизаны, в секрете была и в засаде. Ее уважали в отряде, ее уважали в отряде. Хотели представить к награде. Висит фотография в школе. Улыбки, ни грусти, ни боли. Улыбки, ни грусти, ни боли. 16 ей было не более. Стоит средь лесов деревенька. Жила там когда-то давненько. Жила там когда-то давненько. Девчонка по имени Женька жила там. Поправим вот так. Вот, Алис Гор. Коротенькая пауза, я вам шепотом. Хорошо, пауза. Алис Гор.